Давайте посмотрим, что для вас стучит, гремит и так далее. Думайте о себе, никого загадывать больше не надо, только о себе думайте. Не забывайте, что расклад общий. Для личного расклада пишите в Телеграм. Так, стучит, гремит, дверь откроет на сердце, от сердца. Сердце успокоит. Так, стучит, разборки какие-то стучат. Будете что-то с кем-то отстаивать, какие-то свои границы, свои интересы, что-то, что вам не нравится, будете получать. И здесь получите результат, который вы ждете. Приложить усилия нужно. Гремит, проходите некие уроки на выживание, скажем, из серии «Стучит продолжение». Нужно бороться за то, что хотите. Здесь жизнь испытывает вас на прочность, насколько вы умеете получать, насколько вы умеете правильно подходить к какой-то ситуации. Также здесь идет проявление какого-то человека, достаточно сдержанного, холодного, возможно, даже и военный, очень вероятно. Так, большая часть того, что это военный. Дверь откроет, а дверь откроет, лямур, тужур и все такое. Дверь откроет какие-то переживания из-за любви. Хочется все бросить, закрыть, завершить какую-то историю. Но у вас как обновление этой ситуации будет. Вы как посмотрите на ситуацию с другой стороны и решите устраивать борьбу и шансы на новое будущее. Но здесь вы, как знаете, в состоянии неуверенности будете, потому что мужчина, за которого вы собираетесь бороться, немножко в сдержанности. Но мужчина здесь сам явится, когда посчитает нужным. Сейчас он находится в каких-то обстоятельствах, которые ему мешают проявиться. Но он об этом думает и позже проявится. На сердце. На сердце решение каких-то вопросов. Надейтесь на чью-то поддержку. Поддержка какого-то мужчины, персонажа. Ждете от него проявлений. Хотите быть с этим человеком в паре. В принципе, в паре вы можете быть. Но обстоятельства сейчас не позволяют. Сейчас даже нет возможности встретиться с ним. Под сердцем. Под сердцем недоверие, какие-то накрутки, подозрения, куча сомнений, переживания максимальные из-за какого-то персонажа, который сейчас не с вами находится. Но благодаря вашим усилиям вы можете его вернуть. И сердце успокоит. Сердце успокоит. Ваша какая-то активная позиция, причем невзирая ни на что, вы будете иметь результат. Главное не сидеть сложа руки. У вас идут перемены в жизнь, придет гармония, знаете, как умиротворение, хорошие перспективы в будущем вас ожидают. Достаточно такая наполненная.